Скажите ему, какие таблетки были в пузырьке вашего сына? Маленькие, круглые, желтые, как эти. Брэндон принимал эти таблетки. Послушайте, я всего лишь фармацевт, но я знаю, как выглядят таблетки от кашля, доктор. Тебя это не беспокоит? Что, ты был неправ? Я справлюсь с этой болью. Я не был неправ. Все, что я сказал, верно. Элегантно и логично. То есть неверна реальность? Реальность почти всегда неверна. Лекарство от кашля что-то сделало. Ухудшило его состояние. Оно повсюду, наверняка и в крови есть. А что, если дело в крови?